Принцесса Кристина. И да, простите, пожалуйста, за мой голос, потому что я немного заболела. Так вот, с вами принцесса Кристина, и сегодня я вам покажу, как построить оригинальную печь. Ну а если у вас есть другие идеи, то пишите в комментариях. Я осуществлю ваши идеи и обязательно в Майнкрафте. Там предложите, как сделать шкаф, там, не знаю. Сегодня мы будем строить печь. А потом я вам покажу, как построить загон для животных оригинальный. Ну что ж, давайте начнем уже, а то я разговариваю уже 42 минуты. Итак, для этого вам понадобится камень Нижнего мира, чтобы поджечь наш собственный костерчик. Это будет не костер. Костер очень легко сделать, если что. Еще нам понадобится зажигалка. Если вы хотите сделать оригинально, то вам понадобится кварцевый блок и кварцевые ступеньки. Сейчас возьму кварцевые ступеньки. Так, кварцевый блок. Хорошо. Теперь вам, ну, собственно, все. Еще заборчик, точно. И все. Сейчас мы берем кварцевые ступеньки. Так, я буду сделать вот здесь вот. Раз, два. Так. Делайте 4 блока свободными. Вот так вот. Сверху ставите кварцевый... нет, подождите. Здесь у нас будет вот так вот. Так, здесь мы ставим кварцевый блок. Ребят, подождите. Нет, ошиблась. Я сама ошиблась в видео, да. Простите, ребят. Не так строится. Наоборот. С той стороны. Что раз ошибалась. Ну, потому что, в принципе, я начинающий еще блогер. И в Майнкрафте я снимаю не так уж и долго. Так. Теперь ставим второй блок. Откапываем эти 4. Блин. Сейчас, блин. Вот так вот. Ставите здесь камень Нижнего мира и поджигайте его. Здесь можно тоже сделать вот так вот, но это по желанию. Ну, я так сделаю, так для красоты чисто. Ставим третий блок сверху. И вот. А для украшения ставим такие вот лесенки. В качестве украшения. Вот так вот. Ну а здесь можно, знаете, как украсть.
Вот так. Вот ваша оригинальная печь. Вот так вот. Ну, наша печка готова. Вот так вот. Здесь можно, знаете, как украсить. Вот так вот. И сверху также. Вот так вот. Вот. Ну, вот так вот. Ой, нет. Все, ваша оригинальная печь готова. Блин, некрасиво это смотрится как-то. Ну вот, все. Следующее, хотела бы вам показать мой загон. Вот такой вот. Там белый медведь сейчас. Вот так вот. Делается он очень просто. Откапывается... Вот сейчас покажу вам, как это все делается. Просто находим такую местность. Откапываем 5 блоков. Раз, два, три, 4, 5. И так продолжаем. Уже 2 откопали. Уже 4 или 3. Нет, все, 5. Раз, два, три, 4, 5, да. Сейчас это все надо заменить на траву. Сейчас. Чтобы мы не ждали, пока это все заменится травой, мы просто это все заделываем. Так. Блин. Вот так вот. И у нас получается вот такая вот ямка. Сейчас в эту ямку превратите в настоящий загон. Для этого вам сейчас понадобится дерево. Любое абсолютно дерево. Сейчас я использую дерево акации. Ставим вверх 2 блока. Раз, два и последний раз, 2. Вот так вот у нас получается. Берем забор. Забор. Вот забор. Ставим его вот так вот. Посередине акации. Теперь мы ставим, чтобы наши животные не боялись, мы ставим, естественно же, факелы посередине этого забора, чтобы это все осветить нашу постройку. Вот так вот. У нас получается такой свет, светильники. И сейчас нам понадобятся обычные двери, вот такие вот. Двери из дуба. Или как там. Ставим их таким образом. Ребят, простите, что я шмыгаю. Просто я не могу, я плохо себя чувствую. Да я снимаю это видео для вас. Ой. И вот у нас получается такой загон. Сейчас вы можете взять любое животное. Для меня это сейчас будет лошадь. Не, давайте другое. Но овцу там, не знаю,
свинку. Так, последний штришок. Где свинья? Вот, ставим здесь свинку. Много свинок. Вот, у нас получается такой загончик. Из него не могут вылезти ни одно животное. Даже не медведь. Ставим вот, у нас получится такой загон, из которого не могут, ну, как я уже сказала, никто не может вылезти. Потом вы приходите. Если вам понадобится завести животное, то просто делайте вот так вот, и оно легко заводится. А потом закрывайте дверь. Так можно просто и выпускать их даже. Погулять, там, не знаю. Ну что ж, на этом видео заканчивается. До следующих видео. В следующих видео я вам покажу, ну, еще одну постройку. Если вы, конечно, напишите в комментариях, я хочу еще один такой выпуск. Я сниму такой же выпуск. Только вы должны написать, что я должна вам построить. Там, например, как построить большой шкаф в следующем выпуске. Пишите свои комментарии. Все, с вами была принцесса Кристина, короче. Всем пока.